Я когда начинал этот бизнес, написал видео, как я дышу выхлопными газами из выхлопной, которое вызвало очень много различных мнений на эту тему. Так вот я сейчас в этом бизнесе уже почти год. И это видео, то есть я специально загнал машину в гараж, мы показали, что бокс закрыт, и машина работает. Вот машина работает, а я стою возле выхлопной и продолжаю с вами общаться. И, и рассказывать вам, насколько великолепен этот продукт, то есть как он работает, да, и как бы и дать лишнее подтверждение тому, что моя машина атмосферу не загрязняет. И мое видео это обращение к тем людям, которые ездят на машинах. Да? И каждый раз я хочу еще раз заострить ваше внимание что каждый раз, когда вы вставляете ключ в замок зажигания, вы должны понимать одну вещь, что планета наша, она не такая уж и огромная и не такая безразмерна, э... как бы, то есть есть предел всему. Я вот это хочу подчеркнуть, да? Вот все сейчас ждут конец света 22 числа от того, что парад планет будет, да? Так вот, конец света там еще будет или нет, а вот своими выхлопными газами мы однозначно приближаем конец света. Поэтому, господа, продукт работает, и я вас приглашаю на тест-драйв. Удачи всем!